Вот и первые отголоски переговоров Пашиняна и Путина 1 апреля. Россия, как обычно, задействовала свой излюбленный механизм давления. В частности, вице-премьер Российской Федерации Оверчук заявил, что Армения очень близко подошла к точке, после которой России придется по-другому выстраивать с ней экономические отношения. По его словам, армянские власти на двусторонних встречах и в формате ЕАЭС заверяют в приверженности Союзу и говорят о дружбе с Россией. Однако, сопоставляя заявления с действиями, в Москве видят, что Армения все больше сближается с Европейским Союзом. Оверчук отметил, что российское правительство обеспокоено перспективами будущих торгово-экономических отношений, особенно на фоне курса Еревана на углубление сотрудничества с ЕС и обсуждений вокруг крупных экономических проектов. На этом фоне вице-премьер подчеркнул, что все соседи России, даже из ЕС, заинтересованы в использовании российских железных дорог, и только Армения выражает сомнения в целесообразности дальнейшего железнодорожного сотрудничества. По мнению Оверчука, Армения решила уступить 74% доходов от транзита, согласившись на маршрут Трампа, и хотя это ее право, Мегринский участок остался бы в полной собственности республики при продолжении работы в трехсторонней группе с Российской Федерацией. Подписание соглашения о реализации проекта «Маршрут Трампа во имя международного мира и благополучия», по словам Оверчука, нарушило региональный баланс на Южном Кавказе. Он отметил, в настоящее время в Армении заявлено, что данный проект будет реализовываться без участия России. В Турции уже начали расходовать средства на строительство железной дороги в направлении Нахиджевана, тогда как перспективы восстановления участка Мегри выглядят не столь очевидными. Все это создает давление на Армению. Желание не видеть Россию в переговорном процессе по разблокированию было большой ошибкой, отметил Оверчук. Вице-премьер также добавил, что наблюдаемые перипетии с железнодорожной концессией укладываются в политическую логику сближения Еревана с Евросоюзом, который, по его мнению, переживает экономический закат и трансформируется во враждебный России военно-политический блок. Оверчук задался вопросом, как среагируют российские предприниматели на присутствие армянского бизнеса в России, если российский бизнес будет выдавлен из Армении? И что произойдет дальше? Думаю, что ни в Армении, ни в России не хотят узнать ответ на этот вопрос, хотя он очевиден. Фактически, это прямое признание вице-премьера России о том, что перед Самвелом Карапетяном и всеми остальными кремлевскими засланцами поставлен ультиматум: либо возвращаете Армению в положение форпоста и в состояние «да куда вы денетесь», либо можете попрощаться со своими миллиардами в России. В свою очередь, Никол Пашинян, уже находясь в Армении, во время брифинга перед журналистами заявил, что Армения готова и привержена к незамедлительной реализации проекта ТРИП. События в Иране пока развиваются. Мы надеемся, что будет установлен мир, и мы приступим к реализации проекта ТРИП, отметил он. При этом премьер признал, что Армения теоретически может в одностороннем порядке расторгнуть концессионное соглашение с Россией по железной дороге, однако не рассматривает такой сценарий. По его словам, вопрос передачи концессии третьей стороне подробно обсуждался на переговорах в Москве с Путиным, и стороны договорились продолжить диалог. Пашинян добавил, что в нынешних условиях Армения теряет часть своих конкурентных преимуществ, поэтому необходимо совместно найти решение. Ранее же Алексей Оверчук заявлял, что объективных причин для продажи концессии компании ЮКЖД третьей стороне не существует. Несмотря на эти противоречия, Пашинян назвал успешными рабочий визит в Москву и переговоры с Владимиром Путиным. На брифинге в правительстве армянский премьер сообщил, что достигнуты конкретные договоренности о военно-техническом сотрудничестве. Однако сразу после слов Пашиняна о сближении с ЕС Россельхознадзор заявил о претензиях к продукции из Армении. Руководитель ведомства Сергей Данкверт сообщил, что у них сохраняются вопросы к растительной и животноводческой продукции.
По его словам, решить проблему могла бы интеграция информационных систем в рамках ЕАЭС, которая позволяет прослеживать товары. Данкверт утверждает, что причина в упрощенном доступе товаров из ЕС на армянский рынок, что не соответствует требованиям ЕАЭС. Тот ассортимент и количество продукции, которое поступает из Армении, дает ему основание полагать, что отнюдь не все товары имеют армянское происхождение. Армения, поставляя продукцию, допустим, цветы, за 3 года увеличила объем с 36 миллионов штук до 100 с лишним миллионов. И по многим видам продукции наблюдается то же самое увеличение. Поэтому мы вынуждены были даже перенести фитосанитарный контроль ближе к границе, добавил чиновник. Говоря о животноводческой продукции, он отметил, что часть поставок сливочного масла, сыров и форели также вызывает сомнения в происхождении, что привело к ужесточению требований. Напомним, что 1 апреля на встрече в Кремле отдельной темой стал европейский курс Еревана. Путин заявил, что Россия относится к развитию армяно-европейских связей спокойно, однако настаивал на том, что все должно быть оговорено заранее, поскольку одновременное членство в таможенных союзах ЕС и ЕАЭС невозможно. Пашинян в ответ признал несовместимость двух объединений, но оговорился. Пока есть возможность совмещать оба варианта, Ереван будет ее использовать, а когда придет момент выбора, решение примут граждане страны. Таким образом, после визита Пашиняна в Россию угрозы и обвинения в адрес Армении льются из Москвы как из ведра. Звучит все подряд, от опасений по поводу возможного энергетического кризиса и повышения цен на газ, до угроз армянскому бизнесу в России и риторических упоминаний о якобы нарушении условий Туркменчайского договора 1828 года. А все почему? Потому что российским гражданам заниматься политикой в Армении нельзя, а руководство России этому искренне удивляется. Что за, мол, географические новости, у людей паспорт российский, а вы их в армянскую политику не пускаете. Но и это еще не все. Внезапно выясняется, что Армения вообще-то может забрать у российских железных дорог право на концессию. Тут придворных и вовсе всполошило. Как же так, да как посмели? Особенно усердствует Оверчук. Впрочем, собаки, как известно, лают, а ветер носит. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускать самые важные новости мира и Южного Кавказа.